Так, ну так похоже на стучат гидрокомпенсаторы. Так, а вот звук мотора, когда я гидрики уже поставил без масла, продавленные. Так, всем привет! Расскажу, как у меня начало стучать и как я от этого избавился. Значит, застучал вот так вот двигатель после того, как я в голове поменял маслосъемные колпачки. Для того, чтобы поменять маслосъемные колпачки, мне пришлось снять коромысла, рассухарить клапана, заменить колпачки и поставить обратно. Значит, что я сделал? Делал я, когда снимаешь коромысла, вытаскивал гидрики. Вытаскивал гидрики, они были все у меня плотно посаженные, не продавливались. Нет, парочку были продавливались. Значит, я их снял, потом рассухарил, поставил все обратно. Вот, и появился стук. Значит, появился стук, посмотрел опять всякие ролики, затем опять разобрал. Оказывается, нужно было их ставить, нужно было их продавить. Значит, в том состоянии, в которых я их снял, да, они были в рабочем состоянии, твердые, не нажимались, все, но в таком состоянии их ставить нельзя было, так как они, я так понял, они уже в этом состоянии держали клапан. Клапан был открыт, машина сразу затроила, вот, и начался вот такой вот стук. Дальше я покажу, как я делал в видеоролике в этом. Просто нужно было, сразу скажу, нужно было их просто продавить тисками. Я их до конца, каждый гидрик, я его зажимал в тиски, потихонечку выдавливал с него старое масло, которое там было. Может, даже по несколько раз выдавливал, чтобы оно полностью вышло. До упора его сжимал тисками, потом разжимал и руками так разрабатывал, убеждался в том, что ход этого поршня, который находится, цилиндрика, который находится в гидрокомпенсаторе, он свободный, хорошо, он выходит хорошо в исходное положение, хорошо нажимается. Вот. После этих всех процедур все гидрокомпенсаторы уже установил обратно. Новые я не покупал, хотя сразу была такая мысль, что нужно и распредвал новый, и гидрокомпенсаторы все новые покупать. Ничего не покупал. В общем, я их разработал, выдавил все старое масло и поставил обратно. После этого запустил двигатель, поработал еще, стуканул несколько там раз, может раза 2-3, может чуть больше. И все, они набрались масла, двигатель успокоился и стал работать очень-очень тихо, стабильно и хорошо. Ну, в общем, смотрите там, что я дальше делал. Может, кому-то пригодится, может, у кого-то такая же будет ситуация, потому что сразу не кидались покупать новые гидрики, новые распредвалы. Мне помогло так. Так, что за стук? Значит, сняли крышку. Смотрим. Вот у нас один рокер коромысла. Это сидит плотно. Вот у нас второе. Это еще одно. Третье. 3 гидрика. Смотреть надо. Так, ну вот смотрим, это был как бы рабочий гидрокомпенсатор. Я его вытащил, он был полон масла, не нажимался. Поставил в тиски под картонку, аккуратненько выдавил. Вот отсюда потихоньку вышло все масло под усилием. Сейчас попробуем его определить, насколько он рабочий.
Вот он сейчас нажимается. Сейчас попробуем его прокачать в масле. Так, при установке гидрики должны все вот так вот нажиматься. Потом только одеваем коромасло. Так, еще такой момент. При том всех процессах, при этим, которым вы тут делаете, там сальники, рокера, эти гидрокомпенсаторы, проверяйте вот эти вот все маслоспускные каналы. Потому что вот у меня, например, они были забиты. Вот я, например, сейчас покажу. Один из вот. Потому что масло, которое должно попадать на распредвал, оно просто туда не попадает. Вот забитые каналы полностью. Вот, пожалуйста, проверяйте, пожалуйста, эти каналы. Это сейчас нужно как-то хорошенько прочищать.